Прошлый раз, когда Сергей приводил студентов, была тоже выставка Стаса Лизловского, но экскурсию вел сам художник. Кроме того, что классный график и умел рисовать, он еще умел, был начитанный и писал много текстов, снимал видео-арт, он был актером использовал разные медиа, коллажи текста, коллажи графики, фотография, конечно, даже посты в фейсбуке, у него это художественное произведение. И говорит со зрителем на языке бреда сумасшедшего, на языке мифов, городских мифов, мифов вообще культурных, любых шаблонов, стереотипов. Он с этим играется. И он использует эту пацанскую эстетику дворовскую в своих работах так как он закончил художественную школу, он закончил курсы керамики, он был преподавателем в ПТУ по керамике, он хорошо знал композицию все конечно, средства композиции в общем все законы композиции он очень классно знал. Но в своих работах он постоянно искал что-то новое и понятно он разрушал. Мы решили показать э, чисто кальки, показать ситуацию, которая произошла, э, да, обезвоживание э, музея, фонда и все медиа, с которым работал художник. Ходит Валезловского. У него была серия такая, он брал зеркала, наносил черной краской и иголочкой высырапывал тексты. Э, мне сказали, что этот сюжет будет иметь спрос в Киеве, так как соответствует состоянию тамошнего арт-рынка. Следующая работа «Конь святой Екатерины». Здесь Стас эксплуатирует миф о том, что Екатерина II имела типа, эти половые отношения с лошадьми. Блок текста, где он пишет, как он его рисует, что он рис, пытался э, рисовать красивого коня, летящего на фоне заката, но тут у него не получилось. И здесь сбоку сидит Путин со, со своими попами и посол Индии. И Текст Путина примечательно Он рассказывает, как он в 7 лет лишился девственности в, в конюшне, а в коровнике. У него очень было много стенгазет, этот про проект и, наз и называется стенгазет. Вот, например, вот этот герб э из стенгазеты «Крымский партизан». Вот длинные бумаги висят там, где и и испражняются дети. И вот тут девочка тоже называется, эта девчина называется «Девчина, что надобигла». Прикольный проект, я его недавно обнаружил у Стаса там в архивах. Это графика на туалетной бумаге. На туалетной бумаге и на, на салфетках вот таких. В одной работе... Есть надпись хорошая, что художник Варезловский не любит лжи в творчестве. И он точно так же облачал наше общество. Почему он уехал из Херсона? Была же возможность? Помню, он сказал, что он хочет, у него мечта сделать Херсон центром сучастного мастерства. Вот случай с Валязловским, это как раз тот случай, когда мы... Запись идет? Нет? не надо, не надо. Проебали все. И как казак Мамай, да, как Кишенька, мы журимся, да, играем на бандуре, складаем гимны, ездим, проводим экскурсии, Влаштовуємо виставки. Так що воркшопи. Воркшопи, так. <різь> <да. різь> Ми втрачаємо якісь елементи нашої культурної спадщини, і вони у нас залишаються в пам'яті. Це дійсно привід для фантазії. Це привід для того, аби створити щось нове. І це реально круто. Ось така калічна виставка вийшла.